Летом прошлого года с 15 по 30 июля в Гатчинском районе Ленинградской области проходила поисковая экспедиция в рамках вахты памяти, посвященная памяти командира поискового отряда «Лужский рубеж» Вадима Шица и бойца поискового отряда из поселка Вырица Андрея Федорова. В ней приняли участие 14 поисковиков сводного поискового отряда Владимирской области. Из поисковых отрядов военно-спортивного клуба «Гром» и старшина города Радужный, поисково-краеведческой группы «Память» города Мурома и поискового отряда «Молния». Результатом работы стали обнаруженные останки 9 бойцов и командиров Красной Армии, найденные 6 смертных медальонов. Из 3 сохранившихся записок удалось установить фамилии следующих бойцов: Лугина Терентий Иванович, старшина; Зимин Александр Иванович, красноармеец; Домбровская Валентина Михайловна, санитар. Благодаря совместной работе поисковиков Владимирской и Ленинградской области по поиску родственников удалось найти всех родных погибших солдат. По просьбе родных останки старшины Лугины Терентия Ивановича были переданы для захоронения на родине, в Житомирской области Украины. 3 октября он обрел покой в родном селе, со всеми должными воинскими и духовными почестями. Все село пришло провожать своего земляка в последний путь. А 22 июня этого года в деревне Мины Гатчинского района Ленинградской области прошло захоронение бойцов Красной Армии, погибших в окружении под Вырицей в августе-сентябре 1941 года. Их останки были обнаружены поисковыми отрядами молодежной общественной организации Владимирской области, Ассоциация поисковых отрядов «Гром» и поисковыми отрядами Гатчинского района за период с июня 2015 по июнь 2016 года. Всего земле были преданы останки 31 бойца, и только 3 из них обрели свои имена. В захоронении погибших солдат приняли участие губернатор Ленинградской области, депутаты Законодательного собрания Ленинградской области, главы Гатчинского района и администрации Вырицкого городского поселения, поисковики Гатчинского района и молодежной общественной организации Владимирской области, Ассоциация поисковых отрядов «Гром», родственники погибших бойцов, жители деревни Мины и поселка Вырица, представители молодежи города Гатчины. Останки бойцов и командиров Красной Армии в течение года поднимали гатчинские и владимирские поисковики. Всего было прочитано 5 смертных медальонов, по которым удалось установить фамилии погибших бойцов и удалось найти их родственников. Поисковики передали Валентине Геннадьевне Красновой, племяннице Валентины Домбровской, капсулу смертного медальона и копию записки. Обязательно нужно помнить о прошлом, о погибшем ради нас, о погибших. И вот люди, которые занимаются этой памятью, достойны самого большого уважения и помощи, и пусть это все будет у них. И ведь у народа, у которого нет прошлого, который забывает свое прошлое, нет и будущего. Поэтому так отрадно видеть, что так дружно, много детей, администрация, и такая большая работа проводится. Спасибо вам огромное, низкий поклон вам. Валентина Краснова рассказала, что ее тетя была старшей сестрой, которая заботилась о своих братьях. У нее был жених, с которым она, уходя добровольцем на фронт, разминулась всего на полчаса и так и не попрощалась. Им уже не суждено было встретиться, и он, и она погибли на войне. Родственники безуспешно искали Валентину Домбровскую или место ее гибели, но так и не смогли найти. Когда поступило сообщение от поисковиков, поверили не сразу, тем более, что и поисковики сначала
не смогли сказать точно, кого нашли. В тексте медальона значились лишь 3 адреса в Ленинграде, по которым можно было искать родственников. Когда же все поняли, что это Валентина, то обрадовались тому, что она наконец обретет покой на ленинградской земле, а у них будет место, куда они смогут приехать и поклониться. Владимиру Зимину, племяннику Александра Зимина, вместе с капсулой и текстом вручили часть солдатской алюминиевой ложки и знак ГТО, которые были обнаружены в воронке вместе с останками солдата. Я приехал как сын старшего брата, который Константин Иванович призывался в 1939 году, а Александр Иванович призывался в 1941 году. Я благодарен поисковикам, которые проделали огромную работу, нашли останки. Значит, в срочном порядке они приняли решение сообщить администрации ГЖЭЛе Раменского района Московской области. Соответственно, я, как родственник, принял решение, собрал всех своих родных, оповестил о том, что поисковики сделали такую огромную работу. И сегодня вот мы прибыли с сыном для захоронения останков. Огромное спасибо. Мы всегда будем, наша семья, чтить память тем воинам, которые отдали свои молодые жизни за светлое будущее нашей России. Владимир Зимин, племянник бойца, рассказывал со слов отца, что Александр Зимин был молодой и жизнерадостный человек, очень стремящийся к знаниям. Судя по всему, боец был ранен. Было найдено разрезанное голенище сапога с отверстием от осколка. Он пытался оказать себе первую помощь. И, видимо, немцы, когда зачищали поле боя, добивали наших солдат, потому что на краю воронки была обнаружена стрелянная немецкая гильза. Поисковые экспедиции проходят в Вырицких лесах уже 15 лет. За это время в них приняли участие 16 поисковых отрядов. Подняты останки 426 воинов. 5 похоронены на своей родине. 421 боец в деревне Мины.